Добрый вечер, уважаемые друзья. Уже полноценный вечер, 17 часов. Сегодня 6 декабря 2020 года. Э -э, Ледовый рейд спорта Северненска. Завершающий матч второго игрового дня. Э -э, Чемпионата первенства Луганщин. 20-21. Встречаются команды э -э, отборочного турнира, третьего по уровню отборочного турнира. 5-6 лиги встречаются команды УПО, УПО Северодонецк. Ну, по-моему, управление, управление охраны. Я не знаю, какой, наверное. Вот эта команда. Команда УПО, белые футболки вроде слева от нас. И традиционный наш участник, команда Экодом, Северодонец, команда Алексея Ковитова. Сейчас на площадке в красных футболках, легендарные легендарных красных футболках. Матч стартовал в 17.01, уже сколько, 6 минут, я пока там переписывал составы, там у нас немножко с этим определенные проблемы есть. И пока я переписывал составы, там много, много футболистов, там нужно еще пройти здесь немножко сюда, к судейскому столику. Ну, в общем, 1-0 перед Эко дом. Экодом. Экодом сейчас в таком составе в воротах. Артем Шадрин номер пятый Олег номер четвертый Сергей Зубко Никита Матвиенко номер седьмой.

Упов, состав какой сейчас? В воротах играет э, Максим Лимонюк, я так правильно понял. Виталий Тарасенко на площадке, Виталий Белоиваненко. Виталий Тарасенко. Красивая форма. Виталий Тарасенко, 14 номер. Виталий Белоиваненко играет под номером 11. -м. Также на площадке 10 номер. Это... Андрей Ляскевич. и номер 6. Марк Чиников. Команда УПО. Пока дома уже по ходу идут замены, выходят по 14 номерам на площадку. Давай, давай. У меня не записан 14 номер, к сожалению. Возможно, не записан и в рапорте арбитра. Вообще ковидом обычно тщательно это все будет, но... Заполнял, Не записали, возможно. Пятый номер Олег Гордиевский. Там один футболист вообще без номера играет сейчас в команду. Ну, в общем, такая сейчас катавасия. Ну, это пятая, шестая лига. Там, возможно, какие-то определенные моменты с этим есть. Восьмой номер также в Академии играет. Тоже нет его. В общем... Алексей Ковитов не очень сегодня сработал в этом плане. Что касается... Ну и Петр Беседа на площадке. В команде. Петр Беседа. Денис Матушкин появился под четвертым номером. 1-0, а впереди? Заключительный матч сегодняшнего дня. Уважаемые друзья. След матчи следующего тура состоятся в следующие выходные. А, вот, забивает Денис Матушкин с передачи Виталия Бело-Иваненко. Денис Матушкин. Четвертый номер. 1-1 сравнивает счет команда УПО. Ну Точно не знаю, управление... Какая? Государственная команда, она державная охрана. Я не знаю. Охрана, в общем. Управление охраной. А МФК там они пишут. Ну, МФК пишут как? Мини-футбольный клуб они просто пишут. Они все тут... Футзальные или мини-футбольные клубы. Ну вот, э -э -э, УПО написали просто, что и МПК. Сейчас у них, кстати, на поле также транс-номер Владимир Мирошев. Сейчас растет такая вылазка у него Если это Артем Шат. Матушки обыгрался с Мирошниками. Мирошник пробивает на угловой. Ну, регламент понятен. Два тайма по 25 минут, друзья. Два тайма по 25 минут. Грязного времени. Но игра должна быть чистой. Мы такой термин употребляем. Грязное время. То есть не фиксируется вот эти, сейчас мяч вышел за пределы площадки, и хронометрист не, это время не, на это время секундомер не останавливает. А вот там, где отборочный турник выше в там играется чистое время, и время чистое 13 минут. И каждый тайм. Каждый тайм. Не выходил еще на площадку, по-моему, если они не видят еще братьев Кузнецовых, они заявлены в команде. Кирилл и Анатолий. Седьмой номер Анатолий Кузнецов. Я вижу Кирилла пока не вижу. Вратарь пошел вот так. Нас сегодня один вратарь забивал, мяч. В сегодняшнем игровом дне. Петр Беседа. Все мы помним Андрея Беседа, а это двоюродный брат. А может быть и родной брат. Похоже, не Все, даже есть. Манера игры такая. Же. Андрей Беседа тоже сейчас на службе где-то там. И когда он начинает этот У меня два. Прибери. Девятый номер, э, Александр Корсун, это седьмой Никита Матвиенко, Матвиенко мы хорошо знаем, начинал в команде Феникс, сейчас играет за представления. Матушкин боролся с, с, с безымянным футболистом в красной футболке, в красных шортах и в черных гетах, с непокрытой головой. Мирожник, не точно тебя. Сегодня это восьмой матч в зоне спорта. Несколько матчей было, минимум три, по-моему, даже четыре матча. Дворце спорта Олимпия с Ну и вот как сказал Юрий. Юрий Юрьевич. Кравченко. Комментатор зарапортовал конец рабочего дня. Юрий Юрьевич Кравченко, конечно же. В среду во второй половине дня, в ближайшую среду во второй половине дня, уже будет известен календарь предстоящих выходных. Ну, э, я не думаю, что разрешаю зрителям присутствовать, но мы, наверное, уже более как бы вам сориентируем вас по нашим видеотрансляциям. Все матчи будут показаны в видеотрансляциях, другое дело, Часть матча будет показана в прямой, часть матча вот как сегодняшний матч, вот этот матч, в запись. Ну здесь, конечно, приоритет, скорее всего, не скорее всего, а точно приоритет к отборочному турниру высшей лиги и вообще к тем матчам, которые в любом случае проводятся в борте спорта. Сегодня мы из восьми матчей шесть показали в прямом эфире, вчера все матчи показали в прямом эфире, все семь. Были там некоторые накладки, были там проблемы со звуком некоторые. Но мы потихоньку по ходу стараемся устранять эти недостатки, чтобы зритель получал нормальный, классный информационный продукт. Ну, также там есть видеотрансляция, ссылки есть на соцсети, где можно получить информацию. Не забывайте также сайт, официальный сайт Ассоциации футзала Луганской области, не забывайте сайт под названием «Спортивный Донбасс». Там тоже много информации довольно такие интересные, Может быть, не всегда оперативно, скажем так, в этом «Спортивный Донбасс» чуть-чуть проигрывает, но зато выигрывает немножко в аналитике, скажем так, в объеме информации. А вот и Анатолий Кузнецов появился на поле под номером. Это весомый аргумент в команде УКО. Когда то дедушка ходил смотреть матчи своих внуков Кузнецова, Кирилла и Анатолия. Но сейчас-то никто не ходит. К нему, к нему, в центр, выйти. Давай, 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 Ваня. Кузнецов. Кузнецов. Даже не... Даже не... не... Даже не... Даже не... точно не... Насколько знаю, это новичок команды Кодом Никита Городничий. Не знаю, играл ли он в летнем сезоне. В прошлом сезоне, наверное, не было такого футболиста. Белайваненко забивает Белая Белайваненко. И выводит команду Уфлов вперед на 17 минуте первого тайма. Кирилл Кузнецов, я сказал, Кирилл Иваненко, Кирилл Кузнецов, 15 номер. Кирилл Кузнецов, младший Кузнецов, 15 номер. Когда-то занимался где США была, Кирилл Кузнецов, Сернец, Матвиенко. Когда-то начинал Никита Матвиенко 4 года назад, 3 года назад или 4 года назад со всем юным пареньком, сейчас уже немножко возникал. Виталий Тарасенко. Виталий Тарасенко играл в составе команды Тайм, но тайм, э, так получается, что Тайм все-таки заявился. А футболисты Тайма вот играют в других командах. В частности, Виталий Тарасенко играет в составе команды Угл". Хороший техничный футболист. Это Марк Чиник, шестой номер. Где он играл? Феникс я играл, по-моему, Марк Чинник Ну, США раньше я играл. Александр Корсон с мячом. Черпачок на городничего не удачно. маленький Александр Корсун. И вводит мяч в игру Дмитро Лемонюк. Передача на матушке не прошла. Там хорошо сыграл Сергей Зубков в обороне. номер команды Экодом. Алексей Ковитов на скамейке запасной, хотя записан он уже о партии «Орбита», как Полевой игрок или как его сейчас в новой транскрипции универсальный игрок. Добрый день. Добрый день. Добрый день. Матушкин, беседа мяч Мирошник, давай разворачивается, Машин служит, я забыл назвать арбитра арбитра, арбитра, арбитра. арбитра, арбитра Алексей Кучерешко, ассистент арбитра Данил Цуканов, и третий арбитр сегодня Максим Послужил. Сурман. Северодонецк. Видно, что и Юрий Кравченко, вот он, включая последний матч, находится в зале, отслеживает все эти процессы. Здорово сейчас Лимонюк сыграл. Максим Лимонюк. Александр Коршин вводит мяч в игру. то что мы говорили сегодня не раз вот видите одна проблема влечет другую отсутствие зрителей на трибунах даже в таких ситуациях зрителей нету футболисты даже не могут мяч найти который вылетел на, на трибуну вот так вот вот я смотрю вот эти даже экстралига уже играет там в небольших залах где боковая линия через 20 сантиметров уже стена Но там и нет этих проблем там мяч не ищет а у нас Редуан Гарцеспорт, который рассчитан прежде всего. Для... Все для зрителей Здесь сделано. Хотя и давненько, 45 лет назад вступил в строй Ледовый дворец спорта в Северодонецке. 45 лет назад. Сейчас переживает. Можно да, вторую молодость. Пойдем, пойдем, пойдем. Матушки, В Баскате сейчас играет Александр Косин. <правь> Матушкин. Перехват. Есть! Державь! Державь! Александр привал по нас Я его не называл сегодня еще. Да, Там не четвертый, третий номер, наверное, сыграл. Да, сейчас увидим. Почему показал. По-моему, восьмой, восьмой номер нашел правого. Это Дмитрий. Зеленск. Зеленский. Yeah. Махнул, не глядя, Владимир Мирошники не попал по мячу. 2-1 по-прежнему заканчивается первый тайм. Заканчивается первый тайм, 2-1 впереди команда УКО. Все будет решаться во втором тайме, это не комментатор сказал, это один из футболистов выскочил. А вот и Никита Матвиенко, мы не зря его упоминали сегодня. вы слышали объявление диктора по стадиону, под дворцу спорта. Никита Матвиенко забивает сразу счет 2-2. у нас будет интересный второй тайм. Снова Матвиенко с мячом. Идет Корсун, подбегает Корсун. И сейчас рикошет мяч на угловой. Да, закончится первый тайм 2-2.